Итак, ребята, привет. Сейчас едем на работу. Заведем КамАЗ. Ну, там съездим на мойку. Сначала подадим лес, потом поедем на мойку. Ну, а потом на ремонт, наверное. Просто, чтоб под грязным КамАЗом не лазить, не ремонтировать грязный КамАЗ. Надо сначала на мойку, потом на ремонт. Вот, как-то так. Завелся. Дымит на холодную. Сейчас нагреется, перестанет. Все, пацаны, все. Батя загрузился. Маленько леса не хватило до полного. Как-то так. Зверь машина, пацаны. Так получилось, ну короче, сейчас карантин. Мойки закрытые, ничего не работает. Поэтому вчера никуда не ездили, только лес подали и все. Поэтому вчера толком ничего не снял, вот сегодня снимаю. Сейчас поедем на мойку. Ну а потом, как я уже говорил, на ремонт. Погода сегодня хорошая, а дождя нету, как вчера. Только после вчерашнего он еще все осталось.
вот, сидим на мойке, ждем КамАЗ. На стульчиках, на солнышке. Отдыхаем. Вот, как-то так. Сейчас разрежем. Разрезал, видно, что сверху, да, длина зара. А покурил бы что-то?